Говоримо про бокс, боротьбу, славу, зухвалість і любов? Розпочинаємо з надзвичайної події в Київському нічному клубі. Там бився чемпіон світосплавання Олег Лісогор. Рівень багатьох учасників турніру білих комірців, тобто людей чия робота не пов'язана з боксом, зростає щоразу. А які враження у тебе від сьогоднішнього турніру? Є таке відчуття, що кожного разу на білих коммерциях рівень зростає, і вже боксеры, в принципі, не такі уже новички, а вже, ну, такі розрядники. Що думаєш на самом деле, если я не ошибаюсь, это уже 25-й турнир белых воротничков. И я начинала ходить тогда, когда мы только, вот компания Спарта Боксинг, они начинали вообще этот такой боксерский проект. И я приходила на первые венты, И, конечно, тогда еще боксеры боксировали, ну, так, совсем школьно, совсем примитивно. Но чем больше проводится таких турниров, тем больше стимулы и мотивации у боксеров у бизнесменов, боксеров тренироваться и э, демонстрировать свое мастерство. Поэтому могу сказать, что уровень от раза к разу растет и э, ну, повышается. Поэтому конкуренция все больше и больше. А когда есть конкуренция, то и соответственно уровень поединков э, очень хороший уже. Черговый турнир не выключение. Менеджери, кухарі, бізнесмени, юристи, бухгалтери все більш охоче вдягають шкіряні рукавички. Боксерська спільнота збирається на цих заходах також з неабиякою регулярністю. Самі організатори, серед яких відомі боксери і тренери В'ячеслав Сенченко, Юрій Нужненко та Ігор Фаніян, переконані, що проект рухається у вірному напрямку, і двері турніру білих комірців відчинені для всіх. изначально, изначально мое, да, как бы такое желание было проводить эти турниры для того, чтобы в бою сходились боксеры равные по силам. Ведь когда боксеры равные по силам, бой же конкурентный. Ведь приятно смотреть, когда бой конкурентный. Я думаю, чем дальше, тем наш турнир, соответственно, будет расти в боксерах. Будут лучшие боксеры. А от того, что этот турнир называется белыми воротничками, да, мы оставим возможность участвовать людям, которые вот-вот совсем недавно занимаются. Но если позвонит профессиональный боксер и скажет, да, я хочу у вас бой, то почему мы ему не можем сделать бой, но с равным по силам боксером? Головним боєм вечора став поєдинок комерційного директора однієї з компаній і чемпіона світу та Європи, але не з боксу, а з плавання. У ринг вийшов Олег Лісогор. Після трьох раундів напруженого кулачного бою судді вирішили оголосити нічию. Если бы бассейн пригласили, я бы ему дал бы форы. А здесь мне надо было как минимум 5-10 ударов дать форы, потом можно было боксировать. Так бы было честно что Ну а если серьезно, то ну как? Ну хотелось адреналина, я его получил. Кроме адреналина получил опыт, легкий стресс, такое ну, необычное чувство. Я очень доволен. Единственные маленькие технические ошибки, но это он сам виноват, потому что мало посещал тренировки посічав тренування Юрія Івановича Нажденка. Отже, можно смело стверджувати, что для всех участников бокс это способ пізнання світу. Подекуди болісний. Але цей досвід також буває корисним.